Я приветствую вас, представители знака зодиака Близнецы. Таро расклад. Что скоро ворвется в вашу жизнь? Таро прогноз на декаду на 10 дней с 11 по 21 января. Давайте узнаем, что или кто спешит в вашу жизнь и что вам придется организовывать или адаптировать в эти 10 дней. Каковы события ближайшего будущего и с чем это может быть связано? Или как изменится ваша реальность? И у нас сегодня две колоды карт. Первый – это оракул Сибиля. Не было на канале таких еще раскладов, хотя для себя я пользуюсь этими картами. Но как это проиграется на большую аудиторию, мне сказать сложно, поэтому я буду вам благодарна, если вы откликнетесь. Но помним, жизнь наша не бывает полностью предсказуема, и поэтому давайте рассмотрим какой-то альтернативный вариант. Карты очень специфичны, и они приглашают нас учитывать две или два очень важных момента, пункта. Первое – само по себе изображение, и второе – прописанное значение. Нам нужно быть практичными реалистами, чтобы соединить вот эти две связующие части. И вторая – это Таро ангелов-хранителей. Поэтому давайте перейдем к оракулу Сибиля. И мы разложим карты в определенной последовательности. Это будут 4 основные направления, 4 стопки. И первая будет сфера денег и сфера бизнеса. Достанем одну карту. Вторая сфера – это у нас здоровье тела, конкретно так и называется, и случайности, неожиданности. Случайные встречи, кстати, это тоже проходит. Третья сфера – работа и ваши достижения. Именно достижения, то, что вы себе поставите, ну, как в план выполнить. И четвертое – любовь и личная жизнь. Немножко нужно сместить. На этом не заканчивается. И первые 4 карты, они будут символизировать то, с чем вы входите в эти 10 дней. То есть где-то состояние 10, 11, 12. Теперь мы еще достанем 4 карты, дополним, и они нам расскажут, как будут развиваться события. Или чего ждать. Повторим. Сфера денег и бизнеса, здоровье тела и случайности, третья сфера достижений и работы, и четвертая любовь и личная жизнь. Вот теперь давайте будем открывать. Итак, первая карта – ваша энергия. Ну, это карта, кстати, непостоянного человека. Да. Может быть, какая-то ситуация по деньгам нестабильна у вас, мои дорогие. Или вы себе надумали осуществить какое-то дело. Может быть, как сфера вашей деятельности тоже в чем-то нестабильна. Вы для себя хотите решить какой-то финансовый вопрос, и сложно вам что-то просчитать. Или в целом пока, ну, какие-то есть ваши задумки, но как это осуществить в реальной жизни, у вас есть сомнения, по сути дела, но что-то не предопределено. Вот есть какая-то тема, которая для вас словно пролоббирует, она провисает, она еще пока не дает четкой картины понимания, что будет дальше с этим бизнесом или как будут дальше развиваться по части денег, приход, может быть, денег, у кого-то как система взаиморасчетов. Непонятно пока, потому что у нас сейчас находится Уран в знаке зодиака Телец, и как раз планетарно вопросы денег и территорий могут быть активными для любого из знака зодиака. Деньги имеется в виду, опять же, либо электронные, к примеру, деньги, или сама система взаиморасчетов тоже требует адаптации или нашего внимания, или меняются какие-то законы, у кого-то так тоже проиграется. Давайте идем дальше. Что же там по части здоровья тела или то, что случайности? Ух ты.
Я бы сказала, личная жизнь тут может быть, это какое-то знакомство, человек, с которым вы можете познакомиться в эти дни. Эта карта «Сладкий билет», конкретно так. Поэтому как какая-то возможность у вас есть. Но у нас выпадают черви, и здесь нам говорят про здоровье тела, тут как раз в полный порядок. Или вы чувствуете себя достаточно бодрым, неплохо чувствуете. И даже для тех, кто имеет хронические заболевания, я здесь вижу, что, ну, все в более позитивном ключе. Может быть, вы отправитесь какие-то рутинные обследования проходить или консультации с врачами пройдут на более позитивной ноте. Но все же сладкий билет нам говорит о личной жизни. Поэтому именно ваша сфера здоровья тела зависит напрямую, может быть, от вашей личной жизни. Тонкий вопрос, кстати. Ну, или как неожиданная случайность, может быть, контакты с каким-то человеком, когда вы очень успешно решаете тот или иной вопрос, и это будет как не случайная случайность. Может быть, у нас женщина изображена, какая-то женщина важная в вашей жизни, с которой вы собираетесь проделать согласование. И это может относиться одинаково как и к мужчинам, так и к девочкам, женщинам, девушкам. Давайте посмотрим третья сфера, и это у нас работа и достижения, близнецы, что вы тут себе наметили. И это у нас карта, когда мы, к сожалению, испытываем какое-то отсутствие. Отсутствие может быть по части нет конкретного человека на работе, или вы хотели осуществить какие-то договоренности, или ваши переговоры у вас были назначены. Здесь может что-то поменяться. Это может быть как банально уход руководителя в отпуск или по какой-то причине он отсутствует, например, а вам придется каким-то образом согласовывать с новым лицом, кстати, те или иные задачи, документы или решать вопросы. Или коллега заболел, например, и где-то вы можете досадовать отчасти, потому что вам приходится выполнять ту сферу обязанностей, которую раньше выполнял кто-то другой. Вы вроде бы не должны, вы себе что-то распланировали. То есть есть какая-то, может быть, даже сожаление по тому вопросу, что сейчас вы не можете решить ту или иную проблему. Или вы бы могли это осуществить, но с другим человеком. Или у вас бы, может быть, вы планировали, что будет какая-то, допустим, возможность решить задачу, которую вы себе поставили, ведь это сфера достижений, именно в том ключе или в том фарватере, который для вас наиболее удобен. А здесь вам придется что-то передумать или принять во внимание какие-то тонкости, детали, которые вы можете узнать. Может быть, как раз ваша сфера достижений и работы, и символизируют те деньги, когда тоже что-то непостоянно или сейчас еще, ну, как зыбко, непонятно, в каком-то тумане и еще не предопределено, или какая-то конструкция ваша, ваших действий, опять же, то, что вы себе наметили, она не укладывается в какой-то единый план или в систему последовательности. Ну, вот этот момент он есть. Давайте посмотрим, что же на личную жизнь для вас, близнецы. Вообще, это карта человека того, который консультируется. То есть это буквально вас. Это какие-то ваши задумки. И на личную жизнь, обратите внимание, нам показана женщина, и неважно, кто меня смотрит, мужчина или девочки. Женщина наша пытается, точнее не пытается, она сидит на одном стуле, но второй так она на всякий случай прихватила. Некоторая двойственность ситуации по личной жизни или по любви. Вы в чем-то можете или в ком-то сомневаться. Может быть, это вы хотите решить тот или иной вопрос и сделать это как-то, ну, для себя наиболее приемлемыми методами или тем, что для вас предпочтительнее, может быть и так. Но, повторюсь, есть какая-то двойственность. Может быть, это ваше какое-то недоверие, хотя больше нам говорят о том, что это вы, все же это ваша карта на данный период времени, она именно изображение. Нам нужно учитывать и то, что прописано. Это карта консультирующего или карта того, кто смотрит это видео. Повторюсь,
Почему? Потому что меня смотрят мужчины, чтобы тут не попасть в просак. Карты говорят, будь практичны. Вот представьте себя, мои дорогие мужчины. Это вы хотите прояснить какой-то вопрос, и словно вы крепко сидите на одном стуле. Ну, мои дорогие девочки, то же самое. Но так на всякий случай прихватили еще один. То есть вы можете сами где-то допускать, что да, сейчас тот вопрос, который я хочу для себя прояснить, решить, или ту задачу, которую вы поставили, оно имеет несколько продолжений. Или может быть решено в одном варианте, или во втором. Или это может быть от вас потребуется либо одни действия, либо вторые действия. И вы словно ждете, как же вот сейчас будут развиваться события, и тогда я буду действовать либо по плану номер один, либо буду действовать по плану номер два. Вот такой момент тоже может быть. Давайте мы теперь раскроем вторые карты. И напомню, первые нам говорят те энергии, с которыми вы входите в эти 10 дней. Давайте, что же будет развиваться? Интересно. Матримонио, карта свадьбы, карта оформления отношений. У вас это на деньги. И значит, если где-то по деньгам вы сумеете нужные контракты заключить или оформить какие-то важные бумаги. Может быть, у кого-то это финансовая отчетность, кстати. Но значит, вы останетесь довольны, потому что именно как вы задумывали, так будут и развиваться события. Но я должна сказать, это карта радости, это карта подготовки к какому-то важному, опять же, предстоящему событию, и что-то следует, как продолжение. Причем, если мы говорим матримонию, или это как свадьба, оформление отношений, значит, вы какие-то бумаги будете в последующем оформлять или получать какие-то деньги, или какая-то новая концепция заработков, новая стратегия бизнеса, может быть, с новыми партнерами, опять же, с новыми возможностями. Тут какое-то очень интересное для вас продолжение следует, и деньги будут, ну и надежное партнерство тоже. Вот так в целом я бы сказала. Смотрим на неслучайные случайности и здоровье тела. И эта карта потери денег. Женщина изображена, которая ищет конкретно деньги. Может быть, это неожиданные случайности, какие-то платежи вам придется совершить, которые не входили в ваши планы. Может быть, буквально будьте внимательны, потеря денег. Э, Не совсем нам тут говорят о том, что мы где-то замечтались и у нас их украли. Нет, именно потеря. Вы могли с чем-то просчитаться, или вы можете досадовать, что вы потратили. У нас впереди сладкий билет на кого-то или вложились в кого-то слишком много, чем вы это предусматривали. Вот по части денег есть какая-то досада. Но и неожиданные случайности я все же больше вижу для того, чтобы, может быть, решить какой-то вопрос. Вам придется заплатить. Или, может быть, это какая-то проплата даже за важный документ. И вы тоже, для вас это может быть неожиданно. Вы думали, что это будет бесплатно. Или, к примеру, вам человек какой-то помогает обустроить или решить тот или иной вопрос. Его услуги стоят определенную сумму. И вы предполагали, что эта сумма будет меньше. А здесь как будто нужно сориентироваться на что-то большее. Вот есть такой момент. Но для вас нет ничего непреодолимого. Как раз эти вопросы у вас как-то пройдут гладко и, по крайней мере, не ударят по бюджету. Тут скорее какое-то очень доброе продолжение на деньги следует, поэтому не беспокойтесь об этом. Как же будут продолжаться события по части ваших достижений, вашей работы? И здесь будьте внимательны, правда. Все же прописано, если мы говорим, мы видим даже, да, человек удаляется буквально с мешком денег и еще вязанки какой-то тянет за собой в левой руке. И эта карта вор конкретно прописана так. Может быть какая-то сумма или с каким-то человеком вы контактируете и думаете, что или будьте внимательны, чтобы эти деньги не потерять и чтобы у вас их не украли. И, кстати, по части ваших достижений и каких-то случайностей все же призывает нас карта обратить внимание. И вот почему. Такой порядок в этом оракуле Сибиля. Вот мы видим, да, смотрите, первая сфера жизни, вторая, если деньги, кстати, и бизнес,
Здесь у нас разных мастей выпали карты. Если на случайности, тоже, кстати, разных мастей. Ну вот сфера работы и ваших достижений. У нас выпали бубны. И когда это происходит, так работает оракул. Нам нужно достать еще одну карту. И это будет как пятая стопочка карт. Или то, чему вам нужно уделить внимание. Это как предупреждение. То, что вам важно знать или важно учесть. Поэтому к деньгам будьте внимательны все-таки. Тут, знаете, как, правда, у кого-то может проиграться как воровство. Поэтому, может быть, это, если через потерю, может быть, вы выроните нечаянно деньги, решая какие-то вопросы. Посмотрите, я бы сказала, что это можно расценивать как предупреждение. Вы чем-то будете вдохновлены, чем-то вы будете воодушевлены. И, может быть, где-то на волне чувств. Ну, к примеру, деньги выпали из кармана. Или у нас бывает, мы сталкиваемся с такими персонажами, буквально мошенниками, такое тоже бывает, которые нас могут уговорить на что-то. Или нам задурить мозги, будем говорить, и так тоже бывает такое, заговорить нас. И мы где-то расслабились, и в этот момент происходит то непоправимое, а в последующем мы понимаем, эх, а денег-то нет. Поэтому все же я вижу как предупреждение к деньгам. Будьте внимательны, мои дорогие близнецы, в этот период времени. Давайте мы с вами откроем на любовь эту карту. И опять же, эта карта, она называется, поднесу чуть поближе, «Молодой брюнет». И это имеется в виду, что какое-то новое знакомство, не обязательно это будет именно мужчина, это может символизировать и особо прекрасного пола, вполне вероятно, но, может быть, какие-то контакты и у вас по части личной жизни, может быть, это ваши родственники, когда конкретно молодой брюнет присутствует в вашей жизни, молодой человек, и вам какие-то согласования нужно с ним сделать. Ваша, вы тут сами на своей волне тоже находитесь, но еще и непонятно по этой карте, что думает человек. Это могут быть новые знакомства для кого-то из вас, поэтому если есть какое-то новое знакомство, не торопитесь, ну, вкладываться, может быть, в ваши отношения. По крайней мере, жадиной быть нам не советуют, но внимательным быть к вашим достижениям и к вашим финансам определенно быть стоит. Но выпадает в разных мастях, выпали, точнее, две карты, и поэтому это не есть то, что важно, или то, что для вас будет основополагающим в эти 10 дней. Вы тут можете столкнуться с какими-то людьми, может быть, по части личной жизни. Может быть, это вы сами, если вы, кстати, смотрите мои видео, и вы есть брюнет. Неважно, какого вы возраста. То тогда скорее карта будет подтверждать, что много у вас каких-то намерений и целей. Может быть, хочется двинуться в двух направлениях одновременно. И вот этот стул тогда, который держит женщина, вы словно на него опираетесь, как будто присесть я пока не могу, но опереться уже на что-то вполне вероятно. И поэтому вы наблюдаете за развитием ситуаций по части личной жизни или любви. У кого-то может быть взаимоотношения с родственниками. Но давайте посмотрим, на чем нас акцентирует карта или пятая стопка. И в этой карте это конкретно защитника карта или того, который нас может нам давать какие-то советы. Может быть, это какое-то значимое лицо по части ваших достижений, ваших планов или ваши контакты. Может быть, с каким-то чиновником нам все-таки изображен человек, который дает как какой-то совет или знает, как действовать в тех или иных случаях. Значит, с одной стороны, у кого-то могут, правда, проиграться услуги, которые вам придется оплатить, но вам сначала была назначена какая-то одна сумма, а потом она выливается в какую-то другую, в большую сумму. Больше приходится заплатить. И вы воспринимаете это как буквально воровство, какую-то нечестность. Вот я вижу, что для многих может проиграться именно так. Ну, так в нашей жизни тоже, увы, бывает.
Поначалу нам что-то представляют в одной цене, потом начинают разворачиваться события, мы понимаем, что да елки-палки, вначале была одна какая-то цифра, а потом, как в знаменитом стихотворении, за время пути собачка могла подрасти. И вот сумма тоже подрастает, поэтому вы где-то можете расстраиваться просто по этому поводу, как отсутствие денег не в плане, что их нет, здесь они как раз к вам будут каким-то образом приходить, а вот в каком-то узком промежутке времени или в решении конкретного вопроса. Давайте мы посмотрим. Нет тут ничего такого, чтобы вам помешало, мои дорогие. Вы тут сами тоже что-то просчитываете. Близнецы сами у себя на уме. В эти 10 дней это точно. Давайте узнаем, что нам говорят ангелы-хранители. И первые 3 карты, которые мы достанем, так и будут называться, что вы будете адаптировать. Адаптация – это где-то наши внутренние организация, именно через эмоции. У вас выпадает карта влюбленные, выбор какой-то вам нужно делать. В этой колоде карт нам еще говорят, что много эмоций, но еще и какие-то решения вам нужно принимать, выбор какой-то делать. А мы боимся этот выбор делать. Это карта внутренних страхов. Но тем не менее карты приглашают рассмотреть какое-то новое совершенно направление. Когда выпадает карта паж мечей или паж воздуха, нам нужно как раз принять это решение и рассмотреть то направление, которому прежде мы не придавали значения, либо мы думали, что нам не придется этим заниматься. Вот эти 2 стула. Какая-то двойственная ситуация, и правда, может быть, к чему-то, как выбор вам нужно сделать, и вы будете продумывать. Сделайте этот выбор, и дальше следующим образом станут ряд вопросов, когда вам нужно что-то будет организовывать. Но давайте не будем забегать. Что же адаптировать вам придется в эти 10 дней? Вы словно во власти судьбы. 20-й старший аркан. И эта карта, да, где-то может быть связана с сомнениями, но это карта избавления от болей. Это карта возрождения. Конкретно возрождения. Когда прошлое пытается от нас оттолкнуться. Поэтому карта нам говорит, если ты будешь действовать прежним образом или прежним методом, ты ничего не добьешься. Тут, может быть, выбор касается именно вас самих. Вам на что-то нужно решиться. А вот эти 2 пути или 2 варианта, может быть, для вас как раз вот эта новизна, судьбоносная, это старший аркан. Или обстоятельства складываются так, что для вас новые возможности нужно рассмотреть. Или вот то, что вам какой-то эксперт будет говорить. Или то, допустим, даже по здоровью вы куда-то отправились, да, вам советы дает врач. И вы к этому не готовы. Он, может, вам скажет, пройди вот конкретное обследование, а вы представляли как-то по-другому. Или вы решаете вопрос с каким-либо чиновником высокой инстанции, и тоже вам говорят, ты можешь обустроить какое-то дело определенным только образом, других вариантов нет. Да, тут, может быть, и за что-то проплатить придется, и как будто в узких рамках, ни вправо, ни влево. Вам эти рамки могут тоже не нравиться, но тогда по 20-му аркану нам говорят, а по-другому ты это не обойдешь. Тут как будто не нужно пытаться перехитрить себя самого, иначе ты не получишь должного эквивалента. Будьте честны с самими собою. Для вас следует какое-то прекрасное продолжение, мои дорогие близнецы. Избавление от боли, избавление от страданий. По сути дела, возрождение. Давайте посмотрим, что же еще вам придется адаптировать. Спокойствие, терпение, какой-то компромисс. Конкретно карта умеренности, баланса, безусловно, сохраняем внутренний баланс, самоконтроль за своими эмоциями, за самим собою. И тебе придется что-то исправлять или как собственные менять настройки. Но второй старший аркан. И неторопливо, кстати, все придет в свое время. Так и судьба, буквально 2 старших аркана. Все идет своим чередом. Куда-то не торопитесь. Что же вам еще придется организовывать? Обсмотрите, тройка не очень хорошо видно. Думаю, здесь видно лучше. Тройка пентаклей или тройка земли. Сдача экзамена. Это карта талантливого человека.
Это когда мы, может быть, жизненный экзамен сдаем. И не случайно 20-й старший аркан– это как пороговое значение между прошлым и будущим. Тут от чего-то нельзя отказаться. По этой карте мы изучаем, кстати, что-то. И, может быть, это вы по части труда, бизнеса где-то или заработков денег, да, вот матримониум выпадало, я по этой карте говорила. Вполне вероятно, как исследуете новые или разрабатываете, откуда к вам могут прийти деньги, как новые возможности бизнеса или направления бизнеса, вашего личного дела, вашего творчества, таланта вашего, раскрытия, опять же, ваших талантов или каких-то способностей. Для кого-то из вас раскрытие, ну, может быть, как вашего ремесла. Раньше вы что-то делали для себя лично, а тут вы задумаетесь, а почему я не могу с помощью именно этого ремесла заработать деньги? И вы знаете, у вас шикарно получится, мои дорогие. У каждого свои какие-то направления. Но тройка земли– это тоже своеобразный, как и по 20-му старшему аркану, переход между прошлым и будущим. Да, мы готовы что-то изучать. Мы готовы именно рассматривать новые возможности. Но нам для этого требуется собственная организация жизни. Давайте посмотрим, вот что же вы будете организовывать в эти 10 дней. Может быть, кто-то экзамен сдает. Сессия буквально так. Для того, чтобы получить какой-то документ, вам нужно зачеты сдать или какие-то важные экзамены. Что вы будете организовывать, мои дорогие близнецы, в эти 10 дней? Но для начала важное решение. Это как выход из какого-то лабиринта. И эта карта, тем не менее, вдохновения. От чего-то не отказаться будет очень важно. И совершенно новый какой-то путь у вас на повестке этих 10 дней. Да, это вот выбор, он действительно присутствует. Вроде бы мы сидим на одном стуле, но второй так прихватили. И вроде бы и есть какой-то второй запасной вариант, X, будем говорить так. И кто знает, видимо, или этот вариант запасной вам пригодится, или какая-то реальность перед вами откроется, но как будто нет уже сомнений. Может быть, как выход из липкой паутины мыслей, когда мы понимаем, что да, вот реальность нам диктует какие-то свои правила, законы. Много будет контактов, и здесь будет важно еще, ну, где-то не настаивать на своем, если мы говорим про организацию. Но точно выход из создавшегося положения вы найдете. И знаете, я должна сказать, вот обратите внимание, 20-й старший аркан. Ангел трубит о возрождении. И в этой карте, далеко не в каждой карте, присутствуют именно ангелы. Так вот, в этой карте ангел как будто за вашей спиной. И здесь нам карта говорит, тут по судьбе все идет своим чередом. Но какие-то важные выводы вы сделаете или выбор, и после этого будет новая организация в вашей жизни или новое какое-то направление. Давайте узнаем, что же еще, что за организация вам предстоит. Ага, так тут совершенно необходимая организация. Почему? 16-й аркан– это карта трансформации, карта башня. И я всегда говорю, часто, по крайней мере, когда выпадают даже в других колодах аркан башня, что вот есть такая колода, которая правильно очень прорисована. Что же вот означает эта трансформация? Как будто сами высшие силы, да, нам сложно адаптироваться, да, мы пытаемся сидеть на двух стульях, потому что есть наши интересы, но существует только вот этот один выход. Может быть, ну и не очень он прямо, мы в восторге от него, а по-другому-то вот никак. И ангел берет за руку человека и выводит из той башни буквально за какие-то 5 минут до того, как от удара молнии эта башня будет разрушена. И время пошло. Эффект бабочки. И здесь может быть какой-то эффект бабочки. Как аукнулось, так и откликнулось. Поэтому помните, если у вас какие-то на кону важные согласования. Но мы должны себя изменить где-то, адаптировать себя к тем внешним событиям, которые происходят. Но опять же, это карта свободы. И как и здесь возрождение, так и здесь это карта освобождения. Но адаптация к новым условиям жизни как будто совершенно неизбежна. И здесь у каждого по-своему это старший аркан. Кто-то будет адаптироваться к новым системам взаиморасчета,
кто-то будет обустраивать, может быть, свою личную жизнь, дом, быт, а кто-то будет согласовывать еще и важные документы. Для кого-то переезд, кстати, может быть, потому что по этой карте может поиграться и переезд. Вы как будто уходите из прежнего места. Или будете задумываться о том, чтобы сменить место жительства. Давайте еще одну карту, последнюю достанем. Что же вам придется организовывать? Тут действительно нужно смотреть в другом направлении. Нет ангела, но зато кубок с крыльями ангела. И тут сами, видимо, высшие силы вам подают какую-то возможность. И эта возможность, вы ее уже знаете. Вы как будто видите. И не случайно, кстати, перекликается с оракулом Сибила. Мы сами, вы, мои дорогие близнецы, уже знаете этот вариант. Но есть еще то, что, с чем вы либо не согласны, или с чем еще ваша мысль, она как будто не сжилась, или вы еще не можете с этим согласиться, но принять во внимание, что существует только один выход из создавшегося положения. И где-то интуиция вам может подсказывать. Поэтому мы можем сидеть, словно замерев, и смотреть на эти три пустые кубка. Или по этой карте нам говорят, ты смотришь в одном направлении, ты повторяешь какую-то одну и ту же ошибку, и этим самым ты упускаешь какую-то возможность. И тогда мы словно отдаем свою судьбу на волю случая, перемены будут. Тогда будь готов к тому, что придет на твой порог. Да, может быть, неспешность, какая-то неторопливость, она должна быть в этот период времени. Но и с другой стороны, вам дается вот эта неспешность для того, чтобы вы себя успели как и организовать на что-то, так и принять важное решение. Потому что уже 2 старших аркана, как 20-й страшный суд, так и 16-я трансформация, это как будто неизбежно. Переход между прошлым и будущим, он неизбежно состоится, но мы можем где-то замереть в нерешительности или не можем принять какую-то новую сложившуюся реальность, к которой мы пока не привыкли. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а ведь какое-то прекрасное продолжение может следовать. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.